Це українську агропромислову виставку «Агроекспо», що відбулася в Кіровограді з 3 по 5 жовтня, відвідали представники аграрного сектору з Київської, Полтавської, Херсонської, Черкаської, Одеської, Вінницької, Миколаївської, Запорізької, Харківської та інших областей України. Загалом виставка зібрала позитивні відгуки як учасників, так і відвідувачів. Выставляем компанию Новофарм, выставляем два трактора. Вот. Надеемся, в следующем году, если такое будет проходить мероприятие, выставить еще больше техники. Это, так сказать, пробный такой период у нас. Масса впечатлений от выставки. Мы с клиентами пообщались. Люди подтягиваются с Полтавской области, хотя нас там хорошо знают и с Днепропетровской, и с Одесской области вчера были. Пообщались, вот, поработали. В принципе, я думаю, нам на перспективу такие выставки нужны. Именно центральный регион, почему бы и нет. Мы занимаемся производством зерносшила, зерносшильного оборудования элеваторного. Мы рады, что посетили эту выставку. Надеюсь, даст большие возможности будем надеяться. Все хорошо, отлично. Мы производим нишевые стали, высокопрочные стали, износостойкие, полистые стали. Один из наших основных клиентов – это компания «Червона Зевка», город Кировоград. Это очень удачное мероприятие, у которого очень большое будущее. И мы считаем, что такого рода события благоприятно будут влиять на, скажем так, на взаимосвязь, экономические отношения между производителями Украины и производителями такого рода как СССР. Потому что э, даже мы видели, сюда приезжали наши конкуренты, думаю, в следующем году они будут здесь тоже присутствовать, кроме нас. И к нам, к нам на сцен приходило очень много потенциальных покупателей, которых мы еще не знали о существовании в Украине. И надеюсь, что эта выставка для нас тоже принесет какие-то плоды. Ну, учитывая, что эта выставка проходила только в этом году, то есть больше у нас в Кировограде таких выставок не проходило вообще, то я считаю, что выставка прошла достаточно удачно. Организация была хорошая. Выставка удивила наполненностью, разнообразностью. Представлены широко разные производители и достаточно качественный товар. Я думаю, что нам необходимо принимать участие в таких мероприятиях. Мы участвуем в выставке в этом году в Кировограде. Выставка первый раз проходит. Большой объем выставленной техники, большой объем территории, хорошая, в принципе, практически хорошая площадка подготовлена была в этом году. Погодные условия, конечно, не дали возможности сельхозпроизводителям приехать, посмотреть весь объем нашей техники, потому что все были заняты в основном на уборке своего урожая. Но в целом выставка как такова нужна здесь в Кировоградской области, потому что многие приезжали из Полтавской области, приезжали из Херсонской области, приезжали из Николаевской области, Запорожской, Днепропетровской области были представители. Люди очень хорошо интересуются сейчас новой техникой, люди хотят покупать новую технику, рассматривают лизинговые программы, рассматривают кредит, кредитование, потому что понимают, что на сегодняшний день они практически без новой, новой техники, новой, новой технологии не будут получать своих конкретных урожай можно представить продукцию предприятия то есть я так смотрю посещают выставку именно фермеры тех кто заинтересован в представленной экспозиции смотри на что -то. Зараз техніка приїхали подивитися, що у вас хороше. Ну, вже Так. Враження, як сказати, дуже хороші враження. Скільки техніки не було при Радянському Союзі, скільки зараз. Да. Тільки погода трошки холодувата, але так високо сподобалося. Да багато техніки такої гарно видно, що українські виробники вже почали працювати. Непогана господарська техніка. Виставка понравилась, тут все прекрасно. Мой ребенок з двох років за рулем внук. Для нього це взагалі праздник. Так що тут праздник, по-моєму, для всіх. І для виробників, і просто для нас.